기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Давайте помолимся. Господь Бог, мы благодарим Тебя. 이 시간 시공간을 초월하여 보좌에 계신 주님이 역사해 주세요. В этот час Ты, пребывающий на престоле, превосходящий время и пространство, прибудь вместе с нами. 사단의 세력이 완전히 결박당하는 시간 되게 하여 주옵소서. В этот час сокруши все силы тьмы сатаны. 함께 쓰임받는 우리 집사님과 또 종에게도 같은 축복을 주시옵소서. Всем нам, которые участвуют в этом обучении, Ты благослови. 예수님의 이름으로 기도드립니다. 아멘. Во имя Иисуса Христа молимся. Аминь. 네, 복음 편지 1강 시작하겠습니다. Начнем письма Благой Вести. Первое письмо. 왜 인간에게 행복이 없는가? Почему у человека нет счастья? 로마서 3장 23절에는 모든 사람이 죄를 범하였다고 그랬습니다. Римлянам 3:23 сказано, все люди согрешили и лишены славы Божией. 그게 창세기 3장 문제입니다. Эти проблемы пришли из Бытия 3 главы. 하나님은 동산 중앙에 있는 모든 에덴 동산의 모든 열매를 따먹되 동산 중앙에 있는 나무 열매는 따먹지 마라. 따먹으면 정령 죽으리라고 그랬습니다. Бог сказал, все деревья, из всех деревьев плоды можем есть это в раю, а дерево познания... 하나님을 찬양하던 천사가 타락돼서 내려와서 사단이 되었습니다. Ангел перекопал и стал сатаной. 아담과 하와에게 와서 따먹어라. 안 죽고 하나님처럼 된다고 속였습니다. И обманул, пришел Адам пришел Еве и сказал, съешь, не умрешь. 그 사단에게 속아서 죄를 짓고 하나님을 떠나는 것이 원죄입니다. Они обманули сатаной, сели запретный плод, не повиновались Богу. Это и есть первородный грех. 그래서 하나님을 떠난 인간은 물고기가 물 떠나면 고통받듯이 행복이 없습니다. Человек, который покинул Бога, как рыбка без воды, не будет счастья, страдать будет. 근데 그 사실도 모르고 사단에게 속고 있습니다. Но не зная об этой реальности, люди обманываются сатане. 그래서 하나님은 자기 백성을 저희 죄에서 구원할 자 예수를 이 땅에 보내신다고 약속하셨습니다. Поэтому Бог обетовал, что пошлет Сына Иисуса Христа, который спасет своих людей от греха. 그게 창세기 3장 15절 여자의 후손이십니다. Это семя жены, о котором написано в Бытие 3:15. 그리고 그 여자의 후손이 아담과 하와가 죄를 짓고 두려워 떨고 있을 때 짐승을 잡아서 가죽 옷을 해입히고 피를 흘렸는데 바로 예수 그리스도가 십자가에 죽으셔야 완전히 해결될 걸 말씀하고 계신 겁니다. Бог, когда они грехопали, Он убил агнца, значит, и одел их в кожаную одежду. Это прообраз того, что Иисус Христос за наши грехи умрет на кресте и прольет свою святую кровь за нас. 근데 그 예수는 또 다른 이름이 있는데 임마누엘입니다. Но у Иисуса Христа есть еще другое имя, Эммануил. 처녀가 잉태하여 아들 낳으니 그 이름을 임마누엘 하리라. Среди дочерей примет, родит сына, и нарекут ему имя Эммануил. 그래서 예수와 임마누엘이 언약입니다. Поэтому Иисус Христос и Эммануил — это завет. 그래서 자기 백성을 저희 죄에서 구원할 예수님이
십자가에 죽고 부활하심으로 하나님 떠난 우리를 하나님을 만나게 하시는 거죠. Иисус Христос, когда, как по пророчеству, значит, пришел и умер на кресте за наши грехи и воскрес, он разрешил проблему наших грехов. 이 아람 나라의 나만 장군은 문둥병에 걸렸습니다. Как называется, начальник арамейских войск сирийских, Неаман заболел проказой. 거기에 이스라엘에서 잡아온 소녀가 하나 있었습니다. И у него была служанка, которая была в плену, в общем, израильтян. 근데 그 소녀는 이 복음을 하나님 만나는 길을 알고 있었습니다. А эта служаночка, она знала путь встречи с Богом, благую весть. 그 나만 장군의 부인을 통해서 나만 장군이 문둥병에 걸렸다는 걸 알았습니다. И этот полководец Нейман, она узнала через жену его, что он болеет проказой. 이스라엘 선지자를 만나면은 그 문제를 해결받을 것이라고 말했습니다. И она подсказала, если он встретится в Израиле с пророком, то он его исцелит. 그래서 그 아람 나라의 왕이 나만 장군을 그 이스라엘 왕에게 보냈습니다. И поэтому царь сирийский отправил начальника, значит, Неймана в Израиль. 이스라엘은 강대국인 아람 나라가 자기 나라와 전쟁을 하기 위해서 핑계 잡는다고 그 이스라엘 왕은 말했습니다. А израильский царь узнал об этом, испугался, и говорит, вот это они придираются, чтобы начать с нами, в общем, напасть на нас. 그러나 그 소식을 들은 엘리사가 나한테 오게 하라고 그랬습니다. Но Елисей, когда услышал об этом, он сказал, пошлите его ко мне. 엘리사는 나만 장군을 오고 있는 나만 장군에게 그 부하를 보내서 요단강에 7번 몸을 담그라고 그랬습니다. И когда он пришел к нему, сказал слуге, ему Божий, пророк Илья сказал слуге, чтобы они 7 раз окунулись в реке. 나만 장군은 화가 났습니다. И этот полководец Нейман очень разгневался. 지가 나와서 그 반갑게 맞고 이렇게 치워야 되는데 감히 그 부하를 보내서 나를 그 요단강 똥물에 목욕하라고 그래? 화가 났어요. Он разгневался, что даже Божий слуга не вышел, с ним не поздоровался, а просто послал слугу и сказал, чтобы он только окунулся в этой грязной воде 7 раз. 그 병도 안 고치고 그 나라로 돌아가려고 그랬습니다. Он разгневался и сказал, давайте возвращайся на родину свою. 부하가 말했습니다. 아니 병 고치러 왔다가 그 하나님의 사람이 시키는 대로 해야지 그냥 돌아가면 손해 가는 거 아니냐고 얘기를 했습니다. А его слуга мудрый был, он сказал, зачем вы только пришли? Нетрудное же это дело окунуться 7 раз в воде. Лучше давайте мы сделаем, попросил он полководца. 그 당시 나만 장군은 자기가 문둥병이라는 걸 다른 사람에게 속이고 그 나라의 제2인자로 살았습니다. Но полководец, он всегда скрывал от других людей, что он болеет проказы. 그런데 그 하나님의 사람 엘리사의 말을 듣고 요단강에 7번 담궜는데 깨끗하게 문둥병이 났었습니다. Но когда он исполнил повеление слуги Божией, то он полностью исцелился, стал как младенец чистый. 다시 말하면 나만 장군에게 행복이 돌아왔던 거죠. Другими словами, полководцу Нейману вернулось счастье.
나만 장군은 그때부터 하나님을 만난 사람이 되었습니다. И с этих пор полководец Нейман встретился с Богом. 이와 같이 모든 사람은 하나님을 떠나 있기 때문에 행복이 없습니다. Поэтому все люди, как они, разлучены с Богом, поэтому они несчастливы. 성경에 누가복음 16장에 나오는 부자는 날마다 잔치할 만큼 잔치할 만큼 부자였지만 행복이 없었습니다. От Луки 16 главе 19 по 31 стихе говорится о богаче, который он каждый день пиршествовал, но счастья у него не было. 세상 사람은 하나님을 떠났기 때문에 행복이 없습니다. Мирские люди, они разлучены с Богом, поэтому нет у них счастья. 그래서 전 세계는 16,000번이나 되는 전쟁이 있었습니다. Поэтому на земле было столько 16 тысяч войн, пока существовала земля. 또 하나님이 없다고 사람들은 이제 하나님이 없다고 그 인간이 최고라고 자꾸 했습니다. И люди отреклись от Бога и сказали, что люди самые, значит, великие. 근데 하나님은 또 제1, 2차 대전을 통해서 하나님이 살아계신 걸 말씀하셨습니다. Но Бог через Первую и Вторую мировые войны показал, что Он живой. 그래서 모든 사람이 죄 때문에 고통받는데 그것이 바로 그 원죄입니다. И многие люди из-за греха страдают, а этот грех и есть первородный. 그래서 인간의 행복은 하나님을 만나야 되는 것입니다. Человек будет счастлив только тогда, когда встретится с Богом. 하나님을 만나는 길이 구약에는 피제사입니다. В Ветхом Завете, чтобы встретиться с Богом, они приносили жертву крови. 신약에는 십자가입니다. А в Новом Завете это крест Христов. 그리고 그것이 예수 그리스도십니다. Он и есть Иисус Христос. 그래서 주 예수를 믿으라 그러면 너와 내 집이 구원받는다고 말씀하십니다. Поэтому он сказал: веруй в Господа Иисуса Христа, спасешься ты и весь дом. 창세기 3장에 하나님 따른 모든 인류는 예수를 믿어야 자기 죄에서 용서받고 하나님과 함께하는 행복을 찾게 됩니다. Все люди, которые из Забытия 3 главы, разлученные с Богом, они должны встретиться с Богом. Тогда они получат прощение грехов и вернется им счастье. 복음 편지 2강을 말씀드리겠습니다. Вторая встреча письма благой вести. 사도행전 4장 12절에는 천하 인간에게 구원을 될 만한 다른 이름을 주신 일이 없다고 베드로가 외쳤습니다. Петр сказал, что Деяние 4:12, что ибо нет другого имени под небом данного человека, которым надлежало нам спастись. 왜 인간은 하나님을 만날 수 없는가에 대한 답입니다. Это ответ, почему человек не может встретиться с Богом. 왜 인간은 하나님을 만날 수 없는가? 인간은 창세기 3장에 있기 때문에 스스로 하나님을 만날 수가 없습니다. Почему человек не может встретиться с Богом? Потому что он находится в бытие, из-за Бытия 3 главы, вот в этом состоянии греха. 하나님을 떠난 원죄 가운데 있기 때문에 만날 수가 없는 겁니다. Потому что он находится в первородном грехе, не может быть счастлив. 사단에게 장악되어 있는 것이죠. Он, значит, уловлен сатаной. 신자도 하나님을 모르면 고통스럽습니다. Даже говорят верующие, но не знают, если Бога, то придут проблемы. 그것을
종교 생활한다고 그럽니다. Про таких людей говорят, что они ведут религиозный образ жизни. 창세기 3장에서 스스로 하나님을 찾아가는 것이 바로 종교 생활입니다. Из Бытия 3 главы, если люди ищут самостоятельно хотят найти Бога своими силами, это и есть религия. 저도 옛날에는 종교 생활하는 목사였습니다. Я раньше тоже был таким пастором, который вел религиозный образ жизни. 어느 날 마태복음 16장 13, 20절에 대한 말씀을 듣게 되었습니다. Однажды я услышал слово из Матвея 16 главе с 13 по 20 стих. 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 고백을 하듯이 저도 이 말씀을 알고 고백을 했습니다. И когда Петр ответил, ты Христос, Господь, ты Христос, Сын Бога живого, я это понял и тоже стал так исповедоваться перед Богом. 창세기 3장 15절의 주인공이 되신 예수님이시 되는 거죠. Это Иисус Христос, который является главным действующим лицом, о котором написано в Бытие 3:15. 그때 예수님은 베드로에게 바요나 시몬아 네가 복이 있다고 그랬습니다. Тогда Иисус сказал Петру, блажен ты, Петр, сын Сионов. 이를 네게 알게 한 이는 혈육이 아니요 하늘에 계신 내 아버지라고 그랬습니다. Потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой сущий на небесах. 고린도전서 12장 3절에는 성령이 아니고는 예수를 주로 고백할 수 없다고 그랬습니다. 1 Коринфянам 3:16 говорится, что без Духа Святого мы не можем, другой там же, исповедует, что Иисус является Богом. Это 1 Коринфянам 12 глава 3. 하나님을 떠난 인생은 예수 그리스도의 비밀을 알아야 하나님 만나고 종교 생활에서 빠져나올 수 있습니다. Те люди, которые покинули Бога, обязательно должны познать о действии Духа Святого, о том, как Иисус Христос на кресте умер и воскрес за наши грехи. 십자가에 죽으시고 부활하신 예수님이 그리스도라고 고린도전서 15장 3, 4절에 말씀하고 계십니다. Что Иисус является Христом, говорится Коринфянам, Оде. 그래서 십자가의 성경대로 십자가에 죽으시고 성경대로 사흘 만에 부활하신 예수 그리스도가 복음이 핵심입니다. Это 1 Коринфянам 15 главе. Он умер как по пророчеству, так и воскрес. Как умер, так и воскрес. написано. 그래서 요한복음 1장 12절에 이 예수 그리스도를 마음에 믿고 영접하면 바로 종교 생활에서 빠져나옵니다. И от Иоанна 1:12, если этого Иисуса вы уверуете и примете, то закончится религиозный образ жизни. 빠져나왔다는 사실을 처음에는 잘 몰라요. Сначала как-то не чувствуешь это. 왜냐? 종교 생활이 체질화되어 있었기 때문에 그렇습니다. Потому что у нас сущность стала религиозной. 근데 계속해서 듣다 보면 거기서 빠져나왔다는 걸 알게 됩니다. Но постоянно, когда будете слушать, вы поймете, что вы уже этот образ религиозный, образ жизни не будете вести. 로마서 16장 17절에는 믿음은 들음에서 나고 들음은 그리스도의 말씀을 인합니다. Римлянам 10 главе сказано, что вера приходит от слышания Слова Божия об Иисусе Христе. 10:17. 십자가를 그리면서 그리스도를 계속해서 각인했습니다. Я рисовал крест и все время провозглашал Христа. 그래서 하나님을 만난 축복을 누리게 되는 거지요.
и стал наслаждаться благословением встречи с Богом. 그게 복음 편지 3강입니다. Об этом говорится в письмах Благой Весть, третьем письме. 요한복음 14장 6절에는 내가 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없다고 예수님이 말씀하십니다. Иисус Христос сказал от Иоанна 14:6: «Я есть путь, истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». 이 세상의 사람 중에 내가 길이요 진리요 생명이라고 하신 분은 예수님밖에 없습니다. На этой земле никто из людей так не говорит, кроме Иисуса Христа, что «Я есть путь, истина и жизнь». 근데 그 길이요 진리요 생명을 예수님은 로마서 5장 8절에 보면 십자가에서 그 일을 이루셨습니다. А Иисус Христос, то, что Он сказал, что «Я есть путь, истина и жизнь», разрешил на кресте. Римлянам 5:8 об этом написано, что Он свою любовь так доказал. 고린도전서 1장 18절에는 십자가의 도가 구원하는 우리에게는 하나님의 능력이 된다고 그랬습니다. 1 Коринфянам 1 главе 17 стихе сказано: «Ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас спасаемых сила Божия». 이 사실을 알고 예수님을 마음에 받아들이는데 요한복음 3장 16절에 하나님의 성전이 되었습니다. И узнав об этой реальности, я принял Иисуса Христа, и я стал, как в 1 Коринфянам 3:16, храмом Божьим. 하나님을 만난 것이죠. Я встретился с Богом. 로마서 10장 90절에 보니까 이 사실을 마음에 믿고 입으로 시인하여 구원을 얻는다고 그랬습니다. Римлянам 10:9 говорится: «Ибо устами, если исповедуем Иисуса Господа, то, значит, примем, спасем». 로마서 10장 13절에는 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 받는다고 그랬습니다. А 10:13 сказано, что «Ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется». 그리스도 예수를 마음속에 영접하면 하나님의 자녀가 됩니다. Если Иисуса Христа мы примем в свое сердце, то мы становимся чадами Божьими. 구약의 영적 이스라엘이 결국은 십자가에 죽고 부활하신 예수님을 영접한 하나님의 자녀에게 영적 이스라엘의 축복인데 세계 모든 민족에게 해당되는 거죠. Когда мы Иисуса Христа принимаем в свое Господа, Спасителем, то мы все становимся духовным Израилем, и все получим спасение. 원래 아브라함과 이스라엘 민족을 통해서 유대 민족에게 이스라엘이라는 구원받은 자의 대명사의 축복을 줬어요. Через Авраама и его потомков он дал благословение Израиля. 그 이스라엘을 통해서 하나님은 전 세계를 창세기 3장 문제를 해결하려고 하신 것이죠. Он так сделал, чтобы через этого Израиля, из-за Бытия 3 главы, когда люди все оказались в первородном грехе, решил спасти их. 이스라엘은 이 사실을 몰라가지고 예수님을 대적하고 십자가에 못 박아 죽였습니다. А израильтяне, не зная об этой реальности, Иисуса Христа распяли на кресте, убили. 십자가에 죽으신 예수님은 3일 만에 부활하셔서 보좌의 위치를 회복했습니다. А Иисус Христос по пророчеству умер на кресте за наши грехи и воскрес на третий день и пребывает теперь на престоле Божьем. 창세기 2장 17절 선악과를 따먹고 죽게 된 인간은 창세기 3장 15절 예수님이 십자가에 죽고 부활하심으로 창세기 2장 17절의 문제가 해결된 겁니다. Из-за Бытия 3
3 главы с 1 по 6 стихи, они съели запретный плод и должны были умереть, но он дал Бытие 3:15 о спасении их, что их спасет от грехов. 그래서 우리는 창세기 3장 15절 안에서 창세기 1장 27, 28절의 그 축복을 회복했습니다. И мы, значит, получили веру Иисуса Христа, восстановили благословение Бытие 3:15 и Бытие 1:28. 창세기 2장 1절부터 18절 에덴 동산의 축복을 회복한 거죠. Восстановили благословение, значит, Эдемского сада, о котором говорится в Бытие 2 главе. 근데 사단은 그 엄청난 축복을 자꾸 모르게 합니다. Но сатана все время закрывает глаза, чтобы мы не познали об этом благословении. 그게 복음 편지 4강에 왜 우리에게 예수만이 길이 되는가 그 말씀입니다. Поэтому в письмах благой встречах, значит, написано в 4 встрече, почему только Иисус Христос этот наш путь. 바로 사단이라는 놈이 오직 예수라는 것을 모르게 하는 거죠. Сатана все делает, чтобы мы не поняли, что только Иисус Христос нам нужен. 요한에서 3장 8절에는 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하느니 마귀는 처음부터 범죄함이니라. 1 Иоанна 3:8 говорится, кто делает грех, тот от дьявола, потому что сначала дьявол согрешил. Для того-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. 이 영적 문제에서 빠져나오는 길은 오직 예수 말고는 없습니다. И из этих духовных проблем может человек освободиться только через веру Иисуса Христа. 그러니까 다른 종교는 하나님을 만날 수가 없는 겁니다. Поэтому, находясь в других религиях, человек не может встретиться с Богом. 창세기 3장에서 그냥 있는 것입니다. Просто он находится в таком состоянии, как в Бытие 3 главе. 사단이 그 아비가 되는 거죠. И ихним отцом стал сатана. 창세기 3장 15절 여자의 옷은 창세기 3장 21절 피 흘려서 가죽 옷을 입혔다는 이 엄청난 축복을 다른 종교는 모릅니다. В других религиях не знают, что в Бытие 3 главу 15 стих, что придет семя жены и убьет, значит, сатану, поразит сатану, и не знает, что Бытие 3:21, что Бог нас простил, одел кожаную одежду. 원죄에서 빠져나올 수가 없습니다. 네? 원죄. Человек не может освободиться от первородного греха. 그러니까 구원을 받을 수가 없는 거지요. 다른 종교는. Поэтому в других религиях человек не может встретиться с Богом, спасение получить. 근데 이 사실은 하나님의 은혜 아니고는 모릅니다. И об этой реальности без благодати Божией невозможно узнать. 마태복음 4장 1절에서 11절까지 보면은 40일 금식을 한 예수님을 사탄이 시험하죠. От Матфея 4 главе говорится, что Иисус Христос 40 дней постился, а сатана пришел искушать его. 돌 가지고 빵을 만들어 먹으라고 그러죠. Он говорит, из камней этих сделай хлеба. 예수님은 사람이 빵으로만 사는 게 아니라 하나님의 입으로 나오는 말씀으로 산다고 하면서 물리치지요. И Иисус Христос его прогнал, сказав, не хлебом одни будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. 그 말씀의 핵심이 그리스도이십니다. Героем, это главным действующим лицом
является Иисус Христос. 마태복음 16장 21절에 보면은 예수님이 대제사장과 장로들에게 해를 받고 죽고 3일 만에 부활해 될 것을 비로소 제자들에게 말씀하셨습니다. А в Матфея 16, 21 стихе он говорит, что как он должен пострадать от старейшин первосвященников, и убьют его на третий день, и воскреснет. 베드로가 그렇게 하지 말라고 얘기했다가 사탄이라 소리 냈지요. Петр хотел остановить его, чтобы он не делал это, и он сказал, его назвал сатаной. Отойди. 그러니까 마귀는 구원을 못 받게 하는 거죠. Поэтому сатана все время хочет преградить, чтобы никто не спас. 마태복음 26장에 보면은 십자가 지시기 전에 주님이 땀방울이 핏방울이 지도록 기도하시죠. От Матфея 26 главе, что перед тем, как зайти на крест, он так молился, что пот превращался как кровь. 사탄은 예수님에게 와서 십자가 지지 말라고 그럽니다. А сатана все время колеблет, чтобы он не пошел чтобы боялся, чтобы он не пошел на крест. 예수님은 3번이나 기도하시고 아버지 뜻대로 되게 해달라고 그랬습니다. А Иисус Христос, чтобы укрепиться, 3 раза молился, а потом просил у Отца, чтобы он укрепил его, по воле Божией, чтобы он мог повиноваться. 예수님은 십자가 지시기 전에 제자들을 모아놓고 빵과 포도주를 통해서 내 살과 피, 언약의 피라고 하면서 성찬식을 했습니다. Иисус Христос, прежде чем зайти на крест, он собрал 12 учеников, и провели они хлебопреломление, и сказал, что это кровь, вино, значит, а плоть это моя, хлеб это моя плоть. 요한복음 6장에 보면은 내 살과 내 피를 먹지 않으면 나와 상관이 없다고 그랬어요. От Иоанна 6 главе сказано, если вы не будете пить моей крови и есть мой плод, тогда ты не имеешь ко мне никакого отношения. 이 사실이 왜 우리에게 예수만이 길이 되는가에 충분한 답이 되는 거죠. Вот эта реальность только станет истинным путем встречи с Богом, с Иисусом Христом. 복음 편지 5강에 대해서 말씀드리겠습니다. Письма благой вести, значит, пятая встреча. 나는 왜 확신이 없는가? Почему у меня нет уверенности? 복음 편지 1과에서 4과까지는 하나님 만나는 길에 대해서 말씀드렸습니다. Вот письма благой вести с 1 по 4 встречи говорили о встрече с Иисусом Христом, о Боге. 제 문제를 해결받고 예수님을 믿으면 우리에게 성령이 오시는데 생명을 얻는 거지요. Если мы уверуем в Иисуса Христа, то прощение грехов получим и в дар Святого Духа. 복음 편지 5과에서 10과까지는 그 생명을 누리는 길입니다. 뭐 한다고요? 생명을 누리는 거라고요. 누린다. 잘 안 듣기요. 하나님의 능력을 누리는 길이다. 네. С 5 по 10 стихи говорится, что встретившись с Богом, теперь наслаждаемся Божьей силой, властью. 복음 편지 1과에서 4과까지는 생명을 얻는 것이고 5과에서 10과까지는 그 생명을 누리는 거라고요. Значит, с 1 по 4 мы, значит, в письмах встретились с Богом, спасение получили, а с 5 по 10 мы наслаждаемся этим благословением. 나는 왜 확신이 없는가? Почему у меня нет уверенности?
생명을 누리지 못하니까 그렇습니다. Потому что, получив жизнь, не можем наслаждаться. 생명을 왜 어떻게 얻었는지 모르기 때문에 그렇습니다. Потому что он не знает, как мы получили эту жизнь. 불신자 6가지 상태를 에서 빠져나온 사실을 모르기 때문에 그렇습니다. Потому что он не знает, как освободиться из 6 состояний неверующего человека. 나는 왜 확신이 없는가? Почему у меня нет уверенности? 불신자 6가지 상태의 원인을 몰라서 그렇습니다. Потому что он не знает 6 состояний неверующего человека. 원인이 죄, 사탄, 하나님 떠남이지요. Первая причина из-за греха, от того, что разлучены с Богом, и сатана теперь 예. 그 управляет. 3가지 문제가 인간이 불신자 상태에 들어간 원인이지요. Из этих 3 проблем человек стал неверующим. 근데 그 불신자는 에베소 2장에 제를 보면은 운명이 마귀에게 잡혔다고 그랬어요. ОД 운명이 마귀에게 잡혔다고. В общем, говорится, что неверующий человек, судьба неверующего человека находится в руках сатаны теперь. 그래서 결과는 뭐냐? 에베소 2장 3절에 정신병, 우울증 이런 고통에 시달립니다. И в результате что приходит? Ефесянам 2:3 приходят всякие психические отклонения, болезни, мучаются они. 사도행전 8장 48절에 보면 육신의 문제에서 또 고통을 받습니다. И если посмотреть Деяния 4:8, они страдают из-за плотских болезней. 누가복음 16장 19, 31절에 보면 지옥까지요. А если посмотреть Луки 16 главе с 19 по 31 стихи, после смерти идут в ад еще. 고린도전서 10장 20절에 보면 후대가 귀신을 섬겨야 됩니다. И если посмотреть 1 Коринфянам 10:20, то и потомки должны поклоняться бесам. 이 6가지 문제에서 내가 빠져나왔다는 사실을 마귀가 모르게 하지요. Дьявол не дает, мешает, чтобы мы поняли, что из этого состояния мы уже освободились, чада Божие. 그러니까 우리가 신앙생활을 해도 왜 예수를 믿어야 되는지 거기에 대한 절실함이 없어요. Хотя поэтому верующие ходят в церковь, но точно у них нет уверенности, зачем нужно верить Богу. 예수 믿는 이유가 천국 가기 위해 죽어서 천국 가기 위해서 믿는다. 그 정도와 알았죠. Они только поняли, что если уверуем в Иисуса Христа, то будем жить потом в Царстве Небесном. 근데 에베소 2장 1절부터 10절을 근거해서 불신자 6가지 상태를 알다 보면 구원이 엄청난 사실이구나 알게 되죠. Но если посмотрим Ефесянам 2 главу, то поймем, что спасение какое-то великое дело. 그래서 나는 왜 확신이 없는가에 그 성경 구절이 요한일서 5장 11, 13절이지요. И почему нет уверенности? Об этом говорится от Иоанна 5, 11, 13 стихи. 아들이 있는 자는 생명이 있고 하나님의 아들이 없는 자는 생명이 없는 것이다. Он говорит, имеющий сына имеет жизнь вечную, не имеющий сына не имеет жизнь. 그게 우리의 증거가 돼야 됩니다. Вот этим у нас должно быть такое свидетельство. 근데 저는요, 또 이 불신자 6가지 상태에서 빠져나온 사실을 모르면 자꾸 세상적인 방법으로
예수 믿는 증거를 찾으려고 그래요. Если мы не вышли из состояния, 6 состояний верующего человека, то мы хотим все делать по мирскому методу. 그게 창세기 3장 사람들하고 똑같지요. Поэтому мы такие же не в таком же состоянии, как неверующие, которые находятся в Бытие 3 главе. 마태복음 16장 13, 14절에는 예수님을 에레미야, 세례요한 선지자로 중에 하나라고 합니다. 그렇게 믿었어요. А в Матвея 16, 13 стихе говорится, что Иисуса Христа не верили, как как Иоанна Крестителя, как одного из пророка, и Илью, вот так принимали. 우리 그 바울도 처음에는 신앙생활을 그렇게 했어요. Апостол Павел тоже вначале так вел верующую жизнь. 근데 어느 날 하나님의 은혜를 받지요. Но однажды он обрел благодать Божию. 다메섹 도상에서 하나님의 은혜를 받고 그때 예수님이 그리스도라는 사실을 알게 되죠. В Дамаске он встретился, идя в Дамаске со Христом, и стал чадом Божьим. 아나니아라는 제자를 통해서 이 구체적인 축복의 내용을 알게 됐습니다. И через ученика Анания он познал Евангелие. 10분 쉬었다가 하겠습니다. 10 минут отдохнем, потом продолжим. 예수님 소리 좀 잘 안 듣지? 소리를 똑똑하게 크게 해야 된다 하였네. 아니 뭔가 막 소리가 좀 처음에 이렇게 말하면 안 듣게. 거리가 멀어서 그런가? 모르겠어요. 지금은요. 예수는 그리스도. 지금은 어때요? (55분에) 시작하겠습니다. 네.
시작할까요? Начнем, да? Денис, вы слышите? Денис Андерваннанга бей. 예, Да-да-да, 들어오는, я слушаю. Я на месте. 특히 듣는다요. 들어왔대요? 시작합시다. 네. 예. 고린도전서 2장 10절에 보니까 오직 하나님이 성령으로 이것을 우리에게 보이셨으니 성령은 모든 것 곧 하나님의 깊은 것까지도 통달하시느니라. 1 Коринфянам 2, 10, 14 сказать, а нам Бог это открыл Духом Своим, ибо Дух все проницает и глубины Божьи. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божьего, потому что он почитает это безумным, и не может разуметь, потому что о всем надо судить духовно. 고린도전서 2장 14절에 보니까 육에 속한 사람은 하나님의 성령의 일들을 받지 아니하나니 이는 그것들이 그에게는 어리석게 보이며 또 그는 그것들을 알 수도 없나니 그러한 일은 영적으로 분별되기 때문이라. 읽어주세요. 육에 속한 사람은 하나님의 성령의 일들을 받지 아니하나니. Плоской человек не принимает то, что Бог дает духовно. 이는 그것들이 그에게는 어리석게 보이며 И они почитают, что это безумие. 또 그는 그것들을 알 수도 없나니 그러한 일은 영적으로 분별되기 때문이라. Не может разуметь, потому что о всем надо судить духовно. 구원받은 나는 어떻게 변했는가? Как человек изменяется, получив спасение? 성령이 우리 안에 오셨지요. К нам вошел Дух Святой. 신자의 7가지 축복이 여러분과 저에게 왔습니다. К нам пришло 7 благословений чад Божьих. 구원받은 나는 어떻게 변했느냐? 신자의 신분 3가지가 바뀌었지요. Спасенный человек как изменился? Изменился статус. 성령이 내주, 인도, 역사 3가지죠, 신분. Дух Святой к нам, с нами пребывает, руководит нами и действует в нашей жизни. 권세 4가지, 흑암이 꺾이고 하늘 천사가 동원되며 천국 시민권을 가지고 세계복음화 합니다. И 4 силы, значит, духовные. Мы, значит, можем ответы на молитвы получать, силы тьмы сокрушать, стали граждане Небесного Царства, призывать можем ангелов небесных. 이 7가지 신분과 권세가 그리스도 안에서 약속되어 있는 것입니다. И 3, значит, благословения чада Божьего и 4 власти Он дал им. 4 это завоевание всего мира Бог даровал чадам своим. 우리는 신앙생활은 이 신분과 권세를 누리기 위한 신앙생활이 되어야 됩니다. Поэтому вы теперь должны наслаждаться этим благословением, статусом и властью. 바로 그리스도 생명을 가진 사람에게 하나님이 약속하신 것이지요. Бог обетовал это благословение тем, которые имеют жизнь Христа. 그리스도 생명 가진 자는 영적으로 호적이 변합니다. Кто имеет жизнь Иисуса Христа, духовно изменяется родословие. 마귀 자녀에서 하나님의 자녀로 바뀌었지요. Были детьми дьявола, а теперь стали чадами Божьими. 또 신분이 변합니다. Изменяется статус. 죄의 종에서 의의 종으로 바뀌었습니다. Были рабами сатаны, а теперь стали чадами, детьми Божьими. 죄의 종은 죄 때문에 종으로 타야지요. Рабы греха, рабы сатаны должны грешить. Из-за греха стали.
의의 종은 예수님 때문에 우리는 종이 된 거죠. А мы стали слугами праведника и только из-за Иисуса Христа, через веру. 예수 그리스도의 종이 된 것이죠. И мы стали служить теперь Иисусу Христу. 생명 가진 자는 영육 삶의 상태가 바뀝니다. Спасенный человек изменяет духовное состояние. 하나님과 관계없는 허물과 죄로 죽은 삶에서 이제는 예수 그리스도 안에서 하나님과 함께하는 축복된 삶이 되었지요. Из-за греха, из-за преступления греха мы были мертвы, а теперь во Иисусе Христе жили и пребываем вместе. 삶의 인도가 바뀌었습니다. И водительство жизни изменилось. 마귀를 섬기는 우상 숭배하다가 이제는 성령의 사람으로 바뀌었습니다. Раньше поклонялись бесам, идолам, а сейчас мы стали людьми Духа Святого. 구원받은 나는 어떻게 변했는가? Как человек изменяется, получив спасение? 신자의 7가지 신분과 권세가 주어졌습니다. Он получил 7 благословений статуса и власти чада Божьего. 7강, 지금부터 어떻게 시작을 해야 합니까? Тогда теперь с чего нужно начинать? 요한복음 17장 11, 12절에는 예수라는 아버지의 이름을 우리에게 줬다고 그랬어요. От Иоанна 17 главе там говорится, что Иисус дал нам, значит, через Иисуса встретились с Богом. 너무 중요해서 성경을 읽어보겠습니다. 어디요? 요한복음 17장 11에서 12절. Значит, от Иоанна 17 глава 17절. 요한복음 17장 11에서 네. 12절을 그 자매님이 읽어주세요. 요한복음 17장 11에서 12, 11에서 12. Йоанна, 12. Я уже не в мире, но они в мире. А я к тебе иду, Отче Святый, соблюди их во имя Твое, тех, которых Ты мне дал, чтобы они были едины, как и мы. Когда я был с ними в мире, я соблюдал их во имя Твое, тех, которые Ты дал мне, я сохранил, и никто из них не погиб, кроме сына погибели. Да сбудется Писание. 내게 주신 아버지의 이름. Имя Бога, которое мне дано, 그게 바로 예수입니다. 예수. это и есть Иисус. 그래서 그 예수 이름을 왜 줬을까요? Почему Он нам дал имя Иисуса? 너희가 내 이름으로 구하면 내가 시행하리라. Он сказал, если чего попросите во имя Мое, то получите. 우리는 예수 이름으로 기도하면서 시작하는 겁니다. Мы во имя Иисуса Христа молимся и так начинаем. 예수 믿는 사람의 축복은 기도의 축복을 하나님 우리에게 주셨습니다. Верующий Иисуса Христа Бог дал верующим благословение молитвы. 그래서 기도할 때 보좌의 주님이 역사하십니다. Поэтому, когда мы молимся, то Бог, пребывающий на престоле, будет отвечать. 시공간을 초월해서 역사하십니다. Он будет действовать, превосходя время и пространство. 237 빛, 세계복음화의 빛으로 역사하십니다. Он будет действовать, чтобы мы благовествовали 237 стран всего мира. 그래서 정시 기도가 있습니다. Поэтому есть молитва в определенное время. 무시 기도도 있습니다.
есть непрестанная молитва, 합심 기도도 있습니다. есть совместная молитва, 집중 기도도 있습니다. есть сосредоточенная молитва, 대화 기도도 있습니다. есть молитва общения, 영권 기도도 있습니다. есть молитва со властью. 예수 이름으로 사탄아 물러가라. Во имя Иисуса Христа, сатана, прочь от меня. Так можно сказать. 말씀을 묵상하면서 기도합니다. Размышляя над Словом Божьим, то есть размышляем над Словом Божьим. 그게 하나님이 여러분과 저에게 주신 기도의 내용들이지요. Это содержание молитвы, которую Бог нам даровал. 복음편지 7과에는 나는 어디에 있어야 하면서 그 의자 위에 그림이 있지요. 의자 위에. И тут в 7-й встрече тут нарисовано в кругах, и в кругах написано я. 3. Мирской человек, плотской и духовный человек. Нашли или у вас нет? 예수 안 믿는 사람은 내가 항상 주인입니다. Мирской человек, он сам хозяин. 마귀가 네가 하나님이라고 그랬으니까 내가 항상 주인이에요. Потому что дьявол так сказал, что ты Бог. Поэтому он на месте Бога сидит. 신앙생활 해도 육에 속한 사람은 내가 주인입니다. Хотя ходят в церковь, но если человек плотской, то я хозяин. 예수님은 필요할 때 써먹습니다. Когда ему необходимо, он использует Христа, призывает. 영에 속한 사람은 항상 예수님이 주인이십니다. А у духовного человека Иисус Христос является хозяином его жизни. 요한복음 2장 1절부터 11절 보면은 무슨 말씀을 하시든지 그대로 해라. 그게 예수님이 주인입니다. Это Иисус Христос хозяин, поэтому он говорит, что от Иоанна 14, что если что попросите во имя мое, получите. 요한복음 2장에 보면은 예수님이 육신의 어머니와 함께 잔치에 참여했습니다. 결혼 잔치. От Иоанна 2 главе он, Иисус Христос, на свадьбе Кани Галилейской был. 보통 이스라엘 잔치는 일주일 정도 걸립니다. В Израиле свадьбу справляют всю неделю. 그래서 신랑 집에서 술과 음식을 통해서 손님들을 대접하는 거죠. И вот угощают всю неделю вином и пищей. 그때 술이 떨어지면 신랑이 어려움을 당한다고 그럽니다. Говорят, в общем, если вино заканчивается на этой свадьбе, для жениха это будет не очень приятно. 거기 예수님의 육신의 모친이 예수님에게 포도주가 모자란다고 그랬어요. И плотская мама Иисуса, она говорит, закончилось вино, недостает. 예수님의 육신의 어머니가 아마 그 잔치에 돕고 있었던 것 같아요. Мне кажется, вот мама плотская Иисуса, наверное, на этой свадьбе помогала ей. 예수님은 내가 나와 상관이 없다고 그랬어요. А Иисус сказал, что это ко мне не имеет никакого значения. 근데 예수님의 육신의 모친이 그 하인들에게 무슨 말씀을 하시든지 그대로 하라고 그랬습니다. Но она попросила услуг, чтобы они повиновались Иисусу, чтобы он не сказал, то исполняли. 이때 예수님이 움직이는 겁니다. И тогда Иисус действует.
믿음으로 예수님 앞에 나갈 때 예수님이 역사하십니다. Когда с верой мы обращаемся к Иисусу, Он действует в нашей жизни. 그게 예수님이 내 인생의 주인이라는 뜻입니다. А это означает, имеет такой смысл, что Иисус Христос является хозяином моей жизни. 예수님이 항아리에다가 물을 가득 채우라고 말씀하십니다. Иисус сказал слугам, чтобы они наполнили каменный водонос 6. 하인들은 빈 항아리 6군데다가 물을 채웠습니다. Слуги наполнили это водоносы водой. 그런데 예수님은 그 물을 그 잔치 책임자에게 떠다 주라고 합니다. А он говорит, черпните воду из этого и отнесите распорядителю пира. 그 말씀에 순종해서 물을 떠다 주었습니다. Слуги повиновались и преподнесли ему воду, значит. Черпнули воду, преподнесли распорядителю. 그 물이 포도주로 바뀌었습니다. И когда он пил эту воду, вода превратилась в вино в этот час. 보통 잔치가 무르익으면 술도 채기 때문에 술에다가 물도 타는데 아니 이 포도주는 그런 포도주가 아니에요. А Варасвети сказал, обычно в свадьбе, когда не хватает вина, они добавляют вино воды, а это лучше вино. 전에 먹던 포도주보다 더 맛있는 포도주예요. Это вино вкуснее, чем ныне было.